Наверняка каждый из вас знает, что колибри – это крошечная изящная птичка. А вы верите, что такое миниатюрное создание может храпеть? Нет? Тогда смотрите следующий сюжет. Это видео снял американский орнитолог Алехандро Рико Гевара. Похоже на храп, согласитесь? Только вот этот тонкий звук – норма для разноцветной птички. Когда колибри входит в режим спячки, дыхание замедляется, температура тела понижается. И чтобы проснуться, колибри начинают активно насыщать организм кислородом. Именно этот процесс и запечатлен на видео. А вот храп – это аномалия для птиц. Обычно пернатые спят без лишних звуков, часто на одной ноге, чтобы сохранить тепло. Кстати, вздремнуть они могут не только на земле, но и во время полета. В этом случае птицы бодрствуют лишь в светлое время суток, а после захода солнца переходят в режим парения и могут недолго поспать, в среднем 42 минуты. Удивительно, но во время длительных миграций разные полушария мозга птиц спят по очереди. Пока одна половина отдыхает, вторая отвечает за безопасность. Голова даже опускается из-за потери мышечного тонуса, но на полет это никак не влияет. Однако быстрый сон неполноценен, поэтому большинство птиц устраивают себе отдых у водоемов. Там они могут подкрепиться, утолить жажду и восстановить силы. Готовясь к перелету, пернатые кушают очень плотно, чтобы накопить как можно больше запасов жира. Некоторые птицы умеют выполнять акробатические трюки. Белоголовый орлан, например, может перевернуться вверх ногами и лететь некоторое время в таком виде. Возможно, для того, чтобы защитить себя свободными когтями от нападений или же привлечь внимание противоположного пола во время брачных игр. А голуби любят сложный сальто с переворотом назад. Зачем они это делают – загадка даже для современных ученых. А вы слышали ночные песни пернатых? Это довольно распространенное явление. Поначалу орнитологи полагали, что птицы путают день и ночь, принимая свет фонарей за солнечный, но оказалось, что дело не в этом. Днем их голосов не слышно за гулом машин и другими звуками цивилизации, поэтому они научились петь ночью, когда на улице тихо. Самец таким образом призывает самку, поэтому ему жизненно необходимо быть услышанным. Причем в сельской тиши тоже поют. Таким образом самцы избегают конкуренции с другими певунами. Они поделили сутки между собой, чтобы не галдеть одновременно. Так подруги их точно услышат. Кристина Смирнова, Сергей Мякишев, Тюменское время.